так вот мы разговариваем, когда Вова уходит. А ты, мама, что делаешь? А! Возьмите меня с собой. О, забери его на квест, пусть он там живет. Фарид, иди сюда. Будет мазучик. Иди сюда, нельзя. Иди сюда, нельзя. Идем. Варежки. Все, я с тобой. Все, я с тобой. Все, Ты я с его тобой. снимал? Ну, этот